Привет, мои хорошие! Добро пожаловать на мой канал. А давайте мы с вами сейчас погадаем, вы на зеркальном таро, какие подсказки от мироздания следует вам получить, на что обратить внимание. Итак, мы начинаем. Итак, первая подсказка для вас. Королева Пентаклей. Вы знаете, обратите внимание на финансовую сторону вашей жизни. Здесь есть очень большой шанс у вас реализовать себя как бизнес-леди, как бизнес-вумен. Что-то должно у вас получиться, какие-то ваши финансовые планы. Что бы вы ни задумали, да, у каждого, как говорится, свое. Но наверняка все мы любим очень поработать, реализоваться, заработать, да, как-то себя показать этому миру. Вот будет такой большой шанс для вас показать миру, что вы умеете, еще и за это получить финансы хорошие, да. У Пентаклевой королевы нашей всегда пентакль в руке, то есть у вас все хорошо с финансовым положением. Карта Солнца. Вы будете счастливы, вы будете довольны. У нас еще солнце — это тепло, это горячо, это отдых на островах где-то, это золото, девочки, это подарки какие-то, ювелирка какая-то очень красивая. Это горячие, страстные отношения. Что-то прекрасно идет в ваши ручки, дорогие мои, да. Также это, конечно, очень классные финансы, потому что вы заявлены здесь Пентаклевой королевой, поэтому вы будете сиять, да, очень красивая будете одеты, да, будет, может быть, с кем-то, даже у кого-то будет, например, поработает с вами, например, специалист какой-то, стилист, да, но что-то вы будете сверкать, сиять. А может, это будет замуж выходить, вот будете сиять, будете самая красивая, да, естественно. Невеста всегда самая красивая. Так, вокруг вашего вот этого роста, вокруг вашей этой красоты и финансового благополучия, давайте посмотрим, какие люди, чего они вам желают. Вы знаете, за ваше сердце будет кто-то бороться. Вот идет борьба. Показан здесь кубковый молодой человек, с девяткой кубковой будет кто-то бороться. Либо с кем-то за ваше внимание будет человек бороться, либо просто как бы добиваться вас. Какой-то молодой мужчина с любовью идет. Так, что еще здесь показано? Ну, ваше ближайшее будущее вы становитесь сильной, уверенной в себе, богатой женщиной, красивой, стильной, здоровой, любимой и любящей. Вот так. Вот такая у нас карта. Дальше. Так, семерочка кубковая. Девочки, ваши мечты, ваши фантазии, то, что вы себе очень, может быть, давным-давно намечтали, теперь наконец-то будет сбываться. Могут здесь сбываться даже какие-то детские мечты, либо то, что казалось бы, да, но это никогда не произойдет, да, вот будет сбываться. А каким образом будет сбываться? Давайте посмотрим. Тройка пентаклевая. Ну, то, что вы пропишите, четко распланируете, вот то и сбудется. Поняли? Вот это у нас список. Вот это список ваших планов. Что вы хотите, например, достичь чего-то, или приобрести, или куда вы хотите поехать отдохнуть, или попутешествовать. Что вы мечтаете, о чем? То, что вы визуализируете, да, и запишите в книге своих желаний, это будет у вас сбываться. Поэтому не забывайте свои мечты записывать в книгу своих желаний. Идет стабильность в любовных отношениях. Это мы с вами уже по первой карте увидели. Сбывается мечта. Девочки, такое ощущение, что и в финансовых делах, и в любовных у вас будут сбываться ваши мечты. А здесь у нас вообще рыцарь, король, жезловый король. Вот смотрите, у нас тут что выпало, да, то есть тот человек, о ком вы мечтали, кто может сделать вас счастливой, да, и сделает это. Вот вы скучали по этому человеку. Может быть, вы его еще не знаете, вы просто себе представили образ, да, какого вы хотите мужчину, и вот это будет именно он. Либо уже есть такой человек, он обязательно зайдет в вашу жизнь и сделает вас счастливыми. Счастливой, да. Так, Иерофант. Ну, прежде всего, эта карта всегда говорит о
намерениях мужчины, о том, что они, девочки, искренние, а это дорогого стоит, да, потому что мужчины ведь могут добиваться женщину не всегда для того, чтобы прямо жениться, да, а иногда просто и ради и спортивного интереса, ради мгновенного какого-то влюбленности, какой-то притяжения, там, страсти, все это, да, есть. А здесь человек заходит, смотрите, и для вас он, ваша мечта является вашей мечтой, и для него вы, видите, звезда между вами расположилась. И вот по иерофанту, видите, у него, в общем-то, серьезное будет намерение для вас. Если сейчас есть такой человек в вашей жизни, да, вы присмотритесь, может быть, это он как раз уже. Вот такой вот страстный, желанный, жаждущий. Так, что еще? Несколько карт добавим. А вы долго ожидали этого? Вы долго этого ожидали, девочки. Смотрите, вот этот мужчина, он может быть так же, как и далеко от вас на самом деле в данный момент. Либо в момент знакомства вы будете понимать, что это не человек, это человек не из вашего города, да, а, допустим, из другого города откуда-то, либо даже из другой страны. По отшельнику это где-то как далеко. А может быть даже у вас уже были отношения, и вы включили, может быть, на паузу их по каким-то причинам, да, но на самом деле мечтаете, чтобы он проявился. Тут у всех по-разному, девочки. У кого-то это новый мужчина, а у кого-то этот человек уже был в вашей жизни. Вы смотрите сами, чего вы хотите, кого вы хотите. Так. Смотрите, у кого-то есть большой стресс. Вот кто-то из вас стрессует, это связано с вашими родными людьми. Или за деток переживаете, если они у вас есть, да. Или ваши родные люди, родители, допустим, да, родня, родная кровь. Вот большой у вас какой-то стресс есть об этих людях. Либо, может, там кто-то приболел, да, может быть какой-то контакты нарушены между вами. Может быть, не совсем у них финансовое положение хорошее. И вы вот об этом много думаете. И много даже как бы и стрессуете. И вот эти стрессы будут заканчиваться. Да, такое ощущение, видите, что там не все в порядке в жизни ваших каких-то родных и близких людей. Эта ситуация будет меняться. Больше того скажу, здесь будет что-то открываться. Такое впечатление, что есть женщина, которая виновата в том, что дела у ваших родных идут не очень хорошо. Понимаете, вот она. Такое ощущение, что кто-то, может быть, когда-то, давно, это давно дело было вмешательство какой-то женщины, и либо какие-то слова негативные она сказала, да, как бы, которые повлияли, пробили буквально, допустим, энергетику, и все пошло как-то не так. Видите, Луна, дело было при Луне, что-то, это же еще верховная жрица, знающая женщина, карта мага вышла, видите. Здесь вот если у кого-то есть какой-то негатив у ваших родных и близких, здесь могла быть даже магия, да. Давайте тогда посмотрим, как их очистить. Так, вот, обязательно у вас это получится. Смотрите, вышла карта победителя. То есть, если вы этим займетесь вплотную, вы обязательно будете победительницей. И, соответственно, вы очистите ваших родных от этого влияния. Здесь нужно, по девятке пентаклей, вы видите, нужно, конечно, пожертвование сделать, это понятно. Но и новый путь. Вышла карта у нас нового пути. Такое ощущение, что, может быть, вы поймете, от кого исходила эта, скажем так, опасность, и как-то по-новому развернете отношения с этим человеком. Может быть, даже и кто-то и закроет дверь перед этой женщиной, да, хотя она как будто как из прошлого. Что-то будет меняться, будет налаживаться новая жизнь. Кстати, это может быть, если, к примеру, вы где-то переезжаете, и переезжают с вами ваши родные, а, допустим, порча была в самом доме, где-то там лежит этот порченный предмет, да, то вы как бы выезжаете оттуда. И, соответственно, расстаетесь, да, с этой порчей. Но здесь идет карта победителя. Все будет у вас хорошо. Все, что наново поворачивается, да, на новый путь, на новую дорогу, это все для вас очень полезно и для ваших родных тоже. Ваши тревоги, это все останется в прошлом. Ваши тревоги, ваши печали. Десятка пентаклевая, восьмерочка пентаклевая.
Вы знаете, как будто были большие тревоги и печали именно вот о финансовой стороне. Может, вашей, может быть, ваших родных и близких. Все наладится, все будет хорошо. И работа у всех будет, и заработки у всех будут. У вас и у ваших родных, как вам того бы и очень хотелось. Вот. И в личной жизни тоже здесь, как видите, прекрасно прорисовалась у нас пара. Я желаю вам счастья от всей души, дорогие мои. И пусть так все и будет, как мы тут с вами нагадали. Да? Вот. И заходите ко мне, пожалуйста, на чистки, на канал Мальфарова Свеча. Там у нас каждый день чистки. И пройдете свою чисточку. И своих родных тоже почистите. Всем спасибо, всем пока.